Всем привет! Сегодня 14 июня. Я снова с вами. По обстановке. Ночь спокойная. Целый день. Ну что, я уже каждый день говорю одно и то же. Сирены сегодня часто и звучат очень долго. И по полчаса, и по часу. Не знаю, что где происходит. Но слышать мы ничего не слышим. Никаких бахов, никаких бухов нет. Все относительно спокойно. Как-то даже тревожно становится, в общем, уже много дней. Чересчур уж спокойно. Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Хотя бы так и было. Ну вот по обстановке больше, в общем-то, говорить и нечего. Немножко хочу донести информации. Прочла сегодня. Значит, по поводу воды. Соседние города и некоторые поселки нашего города уже долгое время находятся без воды. Сегодня Павел Кириленко сообщил, что подачу воды возобновляют. Сейчас заполняют резервуары. И в ближайшее время вода появится. Теперь многих, конечно, интересует вопрос гуманитарки. Что я нашла? Значит, сообщили, что первый этап выдачи помощи от гуманитарного штаба Краматорской міської ради закончился. Кто подал заявку, значит, сейчас они обрабатывают и будут выдавать этим людям согласно очереди. Ну, это, я вам скажу, это там, где записывались мы. Там, где Андрею и сыну дали, а нам с бабушкой до сих пор так никто ничего и не дал. Но дальше они сообщают, что с 20 июня начнется второй этап выдачи гумпомощи. Как это будет выглядеть, как кто будет выдавать, они пока не сообщают. Ждите информацию. Прочла еще одно объявление, как получить гуманитарку от международных организаций ADRA и World Food. Значит, они начинают выдавать гуманитарку в нашем городе. Здесь помощь могут получить такие категории граждан при наличии, конечно, документов, как многодетные семьи, беременные женщины, мать или отец-одиночки, временно перемещенные лица, семьи, где есть инвалиды и малообеспеченные семьи. На одну семью можно будет получить один гуманитарный набор. Дается здесь электронная форма для подачи заявки. Если у вас нет такой возможности заполнять эту форму, дали адреса для записи. Адреса для записи здесь как бы афишировать я не хочу. Если кому нужно, напишите мне в Facebook или Instagram, и я вам дам эти адреса. Жарила сегодня кабачковые оладьи с сыром. Посмотрите там. Оладушки вкусные. Я уверена, что все их жарят. Ну, если не пробовали с сыром, попробуйте. Вкуснее, чем обычные. Сегодня готовлю оладики из кабачков с сыром. Натерла кабачок на крупной терке. Немножко его отжала. Добавила яйцо, зелень укропа и зелень лука. Сейчас это все перемешаю и добавляю сыр. Грамм 50-60 сыра, натертого на крупной терке. Посолила все, перемешала, перчика немножко молотого черного и 2-3 столовые ложки муки. Видите, масса у меня получилась такая густая, жидкости нет. Важно солить кабачки уже в конце, после того, как все уже положили, и сразу жарить их, чтобы поменьше сока выделялось. Смотрите, оладики хорошо переворачиваются. Раньше многие мне писали, что сыр плавится и оладьи не переворачиваются.
Сковородка у меня уже, ну, скажем так, не первой свежести это. И все равно они переворачиваются. Главное, не трогайте оладьи, пока не поджарятся вот до такой корочки. Сыр, он сначала плавится, а потом берется корочкой. И они отлично переворачиваются. Ну вот готовые оладушки. Оладики бесподобные. Очень-очень вкусные. С сырным вот этим сливочным вкусом. Подаются они теплыми, чтобы сыр еще не успел застыть. Сегодня у нас закупочка продуктов. Андрей был на рынке. В общем, Андрей у меня по ценам ориентируется. Так что сейчас будет он и говорить. Что купил? Значит, сыр Кома. Такой берем, пока есть, такой и берем. Какая цена? 280, по-моему. Ну, скажем так, 280 гривен килограмм. Селедка 140. по 140. Одну селедочку взял. Кефир. Кефир, сметана, не помню, 42-45, таких вот ценах. Помидоры немножко По подешевели. 60. Уже по Эти 60. по 60. Ну, сейчас сразу расскажу. Значит, любят сардельки, конечно. Давно не брали. Андрей нашел где-то Да и где-то в ларьке в мясном. ларек какой-то мясной. Колбасный. И там дешевые Дешевые. и сардельки, и колбаса, и все. Сардельки взял по 68 гривен. Говорит, ну, Подкопченые с молоком. отрезала, попробовала, ну, ничего. Скажем так, есть можно. Если бы раньше, конечно, по такой цене бы не взяла, но нравятся сардельки. Будем есть. Сейчас же все Ну, да, надо. если фирменные стоят там 240, 250, Да. такие вот. Ну, эти Кто его знает? не отравимся. Что делать? Значит, фарш свиной по 115 килограмм. В принципе, такая цена и была. Фарш куриный 110, по-моему. 107. 107 гривен килограмм. Ну, я скажу вам, фарш, мясо, это все ничего не подорожало. Огурцы, вот там лежат огурцы почем? 50. Огурцы по 50, ну, да, сильно не падают цены. Ну, во всяком случае, хоть несколько огурчиков, несколько помидорчиков взять можно. Яйца сахар. Яйца По 28. 28 крупные. Ну и здесь еще сахар. По 37. 2 килограмма, да, взял? По 37, по 38 есть на рынке. Там 37. 37. По 37. Я брал по 37 37. гривен. Ну и такие салфетки взял. 32. 32 гривны. Да, еще взял картошки старой По 15. по 15. Есть по 12, по 15. По 18 видел больше всех. Вот, ну и хлеба взял. Все. С хлебом проблемы. Хлеба привозят мало. Люди разбирают Ну это на рынке, да? на рынке. Ну в магазинах вроде бы как есть Ну, в же. магазинах есть, конечно. На рынке разметают, конечно, Просто сразу. там дешевле на 5 гривен. Ну вот такая небольшая закупка сегодня. Все. Ну на этом буду заканчивать. Больше новостей нет. Все пока спокойно. Всем мирного неба. Всем пока-пока.